Всем ультралайт! Друзья, пока я жду друзей, извиняюсь за тавтологию, решил записать несколько, там, может, минуту, может, две впечатления свои по кроссовкам, какие у меня сейчас есть, альтры, которые я хожу в этом году. Я в них прошел немного, на данный момент это примерно 450 километров. В прошлом году я шел в них тысячу и прошел. В этом году, вот сейчас, 400, где-то 50 километров. И... Они, я в конце ролика покажу. Мне сложно тут монтировать, я просто буду, покажу в конце ролика, как они выглядят. А сейчас просто расскажу. Они у меня, в принципе, начали рваться во втором походе. Но это был поход по Черемошу. И это их как бы подкосило. Потому что дорога... Кто-то писал тоже в комментариях, что кроссовка, когда был ролик про кроссовки, что и кто-то там не советует ходить в кроссовках по там, камням, по воде. Но это как бы в любом случае неблагоприятная как бы, среда для кроссовок. И в принципе производитель эти кроссовки как бы позиционирует как для трейла, ну или для ходьбы, например, да? по каким-то там, скажем, маркированным тропам или хотя бы тропам. Так вот они просто у меня все сейчас убились троха и я не знаю сколько я в них пройду, но ну, надеюсь я примерно планирую километров еще или в принципе километров 500-600 в них пройти, но это как получится. С другой стороны мне нужно подумать как сделать чтобы найти и переслать кроссовки, чтобы мне переслали кроссовки и куда главное, потому что по сути по пути есть два места, где можно, где могли бы они приехать, это Микуличин и Рахов. Ну и как бы я не особо понимаю, где это и как это можно будет сделать. Но я очень хочу в них пройти просто до конца и посмотреть, насколько они разорвутся и насколько в них можно будет идти. Я прекрасно понимаю, что камешки туда будут залетать, но, с другой стороны, мне не бежать, а идти в них. Поэтому будем посмотреть. А сейчас я вам покажу, как выглядят кроссовки. На данный момент. Вот это но оно было, оно отклеилось уже тогда, когда, ну, буквально первые километры по Черемошу. Здесь не просто, здесь э, идет дырка, э, там под этим, не знаю, материалом есть еще одна сеточка такая, но она еще не порвалась, но думаю скоро порвется. Дальше, вот здесь вот нормальная дырка. Единственное, что, конечно, они дойдут вот до сюда и порвутся только вот до сюда. Потому что здесь есть усиление. Ну, я надеюсь, что они до сюда порвутся. Здесь тоже такая же ситуация. Вот они разорвались. Здесь дырка. Это тоже была черемоша. Я уже, кстати, пробовал шлеить, но ничегошеньки не помогло. С наружной стороны тоже дырка. Это все по дыркам, наверное. Но ну, я думаю, что это э, не просто все по дыркам, это дофига. Это большие дырки. Ну, попробуем, посмотрим. Мне как бы не впервые ходить в разорванных кроссовках. Так что будем посмотреть. Друзья, подписывайтесь на наш канал, жмите колокольчик, подписывайтесь на нашу страницу в Facebook. И всем ультралайт. Пока-пока.